Сяо Янь стал еще сильнее, достигнув 5-й звезды почтенного воина. А еще теперь у него 11 марионеток уровня почтенного воина. Это ж как целая армия. Было приятно наконец увидеть директора Академии Дзянань Мань Тяньчи. Оказывается, он довольно веселый и задорный старик, чем-то напомнил Яо Тяньхо в своей прошлой форме толстячка. Сейчас его Сяо Янь не узнал, но в клане Гу они снова встретятся. Цзи Янь после пробуждения стала совершенно безупречной владычицей драконов пустоты. Смотрится крайне эффектно, от нее прям веет благородством и мощью. Как мы говорили ранее, она продвинется к уровню святого Доушен 4-й звезды, но лишь после выхода из уединения. Какой уровень у нее сейчас, трудно сказать. Точно не менее пика почтенного воина. Но я больше склоняюсь к варианту мнимый святой или начальный святой. Да, это путешествие на остров драконов принесло отличные результаты. Теперь начнется не менее интересная глава сюжета в клане Гу. Сяо Янь вместе с Цинлинь, почтенным Яо Тяньхо и Сяо Исянь направились в святой город Гу, откуда открывается путь в царство Гу. Дорога прошла гладко, и спустя несколько дней они были у ворот города. Сяо Янь ощутил множество сильных аур, стекающихся в это место. Его сердце почувствовало страх. Говорилось, что на центральных равнинах существовало много скрытых экспертов. Эти слова были истиной. Они не принадлежат ни к одной из ему известных фракций, но сила не уступала Сяо Яню и его спутникам. Сам святой город Гу стоит с древних времен. Ходят слухи, что он был построен элитным экспертом уровня бога Доуди из клана Гу. Световой барьер содержал часть силы бога. Просто так сюда не попасть. Если человек не получил приглашение от клана Гу, он не мог войти. У Сяо Яня же, естественно, было приглашение Гу, которое передал ему Яо Лао. И кого Сяо Янь увидел у входа в город? Да, хорошо нам знакомого Лин Цюаня, командира Черной армии. Их взгляды встретились, в них можно было прочесть ясную враждебность. Но Сяо Янь щелкнул пальцем и достал нефритовое приглашение от павильона падающей звезды. Лин Цюань не мог поверить, что павильон получил это приглашение, ведь ранее они никогда не появлялись в клане Гу. Не выдержав, он яростно выкрикнул и напал на Сяо Янь. Но прежде чем он смог нанести удар, на молниеносной скорости ему на грудь опустилась нога. Пугающая сила послала его назад, и он столкнулся с городской стеной. Сяо Янь снова проучил надменного Лин Цюаня, дав хороший пинок на бой. Во время предыдущей встречи он кое-как мог сражаться с Сяо Янем, но теперь он не смог даже увидеть атаку Сяо Яня, прежде чем тот полностью победил его. Разрыв между ними уже достиг ужасающей степени. Сколько лет прошло? Мальчишка, на которого он смотрел как на муравья в Академии Дзянань, теперь уже стоял на его голове. Сам Лин Цюань сейчас находился на 1-й звезде почтенного воина. Это, конечно же, не идет ни в какое сравнение с силой Сяо Яня. Ребята, я тут недавно наткнулся на один интересный проект и реально захотел с вами поделиться. Это площадка PSF, где можно покупать цифровые товары по реально классным ценам. Тут можно взять все, от игровых ключей и валюты до карт пополнения на Steam, Xbox, PSN и другие сервисы. И самое крутое, ты сам выбираешь продавца по рейтингу и цене. Например, через них очень легко пополнять себе Steam или взять карты пополнения кошелька PSN по выгодной цене, реально дешевле, чем в самом магазине. Просто покупаешь карту, активируешь код в аккаунте и получаешь нужную сумму на баланс. А удобные методы оплаты сделают покупку не только выгодной, но и максимально простой и безопасной, так как PSF официальный партнер Т-банка. И да, у меня для вас есть промокод KINOMIX, дающий скидку 2% на любую покупку. Просто выберите товар, установите фильтр по цене или популярности, и реально можно найти самое выгодное предложение. Ссылку оставляю в описании и в закрепленном комментарии. Туда же кину паблик и PSF. Не пропустите. Он слегка улыбнулся. Командир Лин Цюань, мне жаль. Пожалуйста, попробуй не повторить такую глупость в следующий раз. В конце концов, мало кто сдерживается, как я. Но Лин Цюань не сдавался и велел черному отряду схватить Сяо Яня. Сотни членов клана Гу в черной броне, стоящих перед входом в город, не колеблясь начали действовать после приказа Лин Цюаня. Длинные копья в их руках сразу же со свистящим звуком направились в сторону Сяо Яня. На что они надеялись, трудно сказать, учитывая силу группы Сяо Яня. Он со своей марионеткой, почтенные воины на 5-й звезде,
а также Цинлинь Сяо Тяньхо на 6-й звезде и еще Сяо Исянь на 7-й. Когда страсти сильно накалились, вмешался 5-й командир на уровне почтенного воина 3 звезд. Он обратился к Лин Цюаню. «Ты в своем уме? Это наши гости. Если кто-то узнает о произошедшем, будут большие проблемы». В целом, Сяо Янь с самого начала ожидал, что эта поездка будет очень непростой. В основном из-за Гу Сюнэр. Сяо Янь уже был известен во всем клане, как избранник юной наследницы. Каждый хотел посоперничать с ним. Например, 5-й командир почти сразу же попросил спарринг, чтобы убедиться, что Сяо Янь действительно подходит по своим навыкам прекрасной Сюнэр. Сяо Янь вздохнул и согласился, понимая, что подобные предложения на него здесь будут сыпаться, как капли дождя с неба. Гу Сюнэр – лучший гений клана и самый талантливый мастер. Неудивительно, что все увлечены ей, а потому будут испытывать Сяо Яня как возможного соперника. Сначала 3 дня нужно было подождать вход в царство Гу. В городе было много людей, и каждый из них очень силен. Сяо Янь был очень осторожен эти 3 дня. И это правильно. Черная армия имеет чрезвычайно строгое разделение на отряды. Всего есть 8 великих командиров и 4 великих генерала. Лин Цюань является 7-м командиром. Чем выше порядковый номер, тем ниже звание. Например, Лин Цюань обладал силой почтенного воина 1 звезды, в то время как 5-й командир был сильнее и обладал силой 3 звезд. Какой же силой будет обладать 1-й командир, не говоря уже о самых сильных 4 генералах? Эти 4 великих генерала являются величайшими гениями даже в клане Гу. Все они блестящие личности, не слабее 9-го Тяньзуна. Опираясь на свой потенциал, они станут полноправными членами клана Гу в будущем. И самое главное, все это юные эксперты клана Гу. Действительно, родословная бога настолько сильна, если в клане Гу такое молодое поколение. И что ж, Сяо Яня почти незамедлительно вызвал на бой 3-й командир по имени Ян Хао. Это было даже неплохо. Показав свою силу сейчас, Сяо Янь сократит ряды желающих с ним сразиться в клане Гу. Так что в трейлере мы видим интересное сражение Сяо Яня с 3-м командиром. Он был на пике 5-й звезды почтенного воина. Это член клана Гу, родословная Доуди в деле. Как же справится Сяо Янь? Его имя, как победителя сбора пилюль, было хорошо известно всем. Некоторые даже восхищались, какой талантливый ученик у Яо Ченя. Однако командир решил лично проверить, насколько выдающимся является нынешний чемпион сбора пилюль. Началась свирепая битва. Командир Ян Хао атаковал первым. Сяо Янь даже похвалил его техники. Клану Гу действительно хватало умений высокого класса. Более того, будучи 3-м командиром, техники Доу Ци, которые Ян Хао изучил, были определенно высокого качества. Например, техника передвижения змеевидного дракона не уступала 3000 молний Сяо Яня. Такие высшие техники Доу Ци трудно встретить во внешнем мире. Но, к сожалению, сегодня против него выступил Сяо Янь. Командир просчитался. Сяо Янь обладал слишком мощной духовной силой, поэтому с легкостью мог разглядеть и уклониться от любых атак противника. В тот миг злорадное выражение лица Лин Цюаня исказилось. Он начал ощущать беспокойство за напарника. Все поняли, что Ян Хао Сяо Яню не соперник. Атаки Сяо Яня превзошли все ожидания. Очень быстро Ян Хао был сметен огненным столбом и в полете ударился в каменный столб здания. Колонна развалилась, а толпа безмолвно взирала на произошедшее. Мгновение спустя оглушительные аплодисменты раздались по всему помещению. Выражение лица Сяо Яня оставалось спокойным. Он посмотрел на Ян Хао, прежде чем уважительно сложить руки вместе. «Благодарю за урок, 3-й командир». Да, тот не ожидал, что будет с треском побежден этим Сяо Янем, будучи на пике уровня почтенного воина 5 звезд. Что ж, многие теперь поняли, почему молодая леди клана Гу так благосклонно смотрит на Сяо Яня. Не на пустом месте его сила и репутация на центральных равнинах. А далее нас ждет знакомство с очень интересными персонажами из других древних кланов. Например, клана Ян и Хунь. Кое-кто даже позарился на небесное пламя Сяо Яня. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, что особенно вы ждете в клане Гу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока.